Федеральная служба по финмониторингу совместно с российскими спецслужбами разработала методику выявления террористов по модели их финансового поведения. Об этом сегодня Владимиру Путину рассказал глава службы Юрий Чиханчин. По его словам, благодаря этому было обезврежено около 200 представителей банд подполья. Кроме того, как отметил руководитель финмониторинга, в борьбе с терроризмом расширяется взаимодействие и на международном уровне. Еще одна важная тема, которая обсуждалась на встрече – меры по предотвращению незаконных операций в сфере госзакупок. В первую очередь, это то, что выстроен механизм контроля за государственными средствами. И только вот в этом году... Или госзакупка, да, госзакупки и все прочее. Вот начали работать с налоговой службой. Удалось порядка 2,5 миллиардов не пустить незаконно выдачу НДС. На что хотел бы обратить внимание, что ряд таких криминальных ранее схем, они просто ушли. Ну, скажем, возможности, когда банк вдруг стал банкротом, и из-за этого страдает предприятие, которое выполняет государственную кассу. Как у вас строятся отношения с правоохранительными органами? Я считаю, что очень хорошие рабочие отношения, в первую очередь с ФСБ, с МВД, с Следственным комитетом, Генеральной прокуратурой, то есть различные. Вот я могу сказать, что с ФСБ удалось предотвратить порядка 1,5 миллиардов. Это вот на строительство объектов в Крыму и Туве. С Генеральной прокуратуры 13 уголовных дел возбудило по нашим материалам по фиктивным различным организациям.